Знаешь, что ты лютый. Лютый? Да, я знаю. Чего? Ну, потому что я лютый. Это уже понятно по тебе. Это уже да. потом стало понятно, что лютый ты, потому что лютый. Ты да, первый человек, когда объединилась до контракта в 1824, в 1995 бригаду. Сколько тебе лет? Мне 23. Я хотел пойти, то есть просто, ну, просто пойти, то есть мой брат там, я хотел пойти также. Потом мне говорят за этот миллион. Думаю, почему бы нет? кто не хочет обеспечение сейчас скажите. Да. И я решил, то есть, ну, почему нет. Позвонил брату, брат говорит, зайди на армию, Го он у меня тоже военнослужащий. И, типа, оформи заявку. Я говорю, в какую лучшую бригаду? Он говорит, да, ну, говорит, 95 Я говорю, давай. Я позвонил, мне буквально там 3-4 часа, мне такие какие часа два, говорю, мне отзванивают. Я Э, то есть начинаю с человеком общаться, он мне все объяснил, э, преподнес, э, говорит, берите по билет и приезжай же там Я в этот же день беру билет, то есть из-за брата я уже давно хотел то есть пойти, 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 но все не осознал. И тут раз этот и контракт, и это за обеспечение, я думаю, почему нет. И я подпетлял в этот же день, у меня это вот так вот все быстро произошло. Сейчас ты прошел подготовку, познакомился с инструкторами. Да, Что скажешь? Ну, честно сказать, те инструктора, которые здесь в первой на начальной роте, это ну, на натуре мужики, мужики, которые прошли ну то есть с боевым опытом, они нам дали хоть и... ну то есть за это время они нам дали действительно ну, той подготовки, того мастерства своего, то есть ну как бы по зачистке окопов. Как нужно ползать, как там-то, как э, стрелять правильно, там сидя, стоя, то есть вот эти все стойки люди над нами работали. Они действительно жестко берутся. Почему? Потому что они понимают то, что, то есть мы идем туда э, защищать нашу Украину. И Хоч, ну я уже хочу быстрее туда попасть, чтобы это прочувствовать, почувствовать это, что это такое, как это, как, как, ну как срабатывать в этих всех сферах, в этих всех моментах. Я хочу уже топить детало, чтобы быстрее, то есть как бы это все пройти, э закрыть глаза и хочу как бы после э годового контракта отвести семью свою э отдохнуть. Хочу купить э дом, то есть у моих родителей нету дома, как бы и у меня в нашей семье нет дома. У меня такая цель стоит, как сына, поставить своим родителям дом. Пусть я лучше еще буду на то есть у меня еще возраста хватит заработать на этот дом, чтобы они свою старость провели достойно. Я сейчас иду на такие поступки осознанно. Я понимаю то, что если если не я, то есть э, кроме меня никто не пойдет, это не сделает. У меня сестра есть младшая, но это моя сестра, это мое сердце. Действительно много чего на моих руках, на моих плечах. То есть э, отец э, меня воспитал очень достойно. Мое мнение, в моих мыслях, то, что только вперед. Скажи, пожалуйста, твоя семья сейчас, когда уже прошел этот период, ты звонишь? Да, все, что, что у меня также самая позитивная семья. И они меня поддерживают, меня брат очень сильно поддерживает, меня девушка поддерживает. Я тебе хочу я одружиться с этим Да, жениться хочу. И хочу. в армии всегда приходится обожание Да, да. Не да. знаю. И прям, ну, хочу семью, хочу ребенка. Хочу построить, то есть, ну, я, ну, в моих планах очень много всего. И я думаю, Бог это видит и даст мне осуществить это все. И расскажи трохи про пацанов, про свой взвод. Э -э, приезжаем сюда. И здесь начинается, то есть, один за одного. То есть здесь спина к спине, здесь вы стараетесь друг за друга. Пацаны все сильные. Че ты сюда пришел? Вот что ты сюда пришел? Ты чего-то хочешь? Да. Ты же пришел сюда, у тебя есть цели. Так каждый сам себя человек должен мотивировать. Если где-то тяжело, а где сейчас легко? Будешь на гражданке, там тоже будет тяжело. Будешь там, где-то там тоже будет тяжело. Здесь по-своему тяжело, там по-своему тяжело. Везде тяжело. Это работа, работа над собой. А когда ты постоянно, то есть в, в чем-то вот, ты ищешь что-то, что-то тебе надо, где-то что-то, ну, ты продвигаешься. Ты сам себя, ну, работаешь сам над собой. Ты стал кращей версией себя, да, за 45 дней? Как ты выживаешь? В спорте я, то есть я выступал на кулачных боях. Угу. У меня уже свой стержень был какой-то. То есть когда тренер меня тренировал, сюда попал. Та физика, которую я использовал э, в боксе, здесь она как бы, ну, ее мало. Mm -hmm. Здесь гораздо больше надо физики. Держать тот автомат, э, перезаряжаться. Тебе надо двигаться, ты же не будешь там стоять, тебе надо двигаться. Здесь то, что я прошел, я стал гораздо сильнее. Тут ты вырабатываешь свою выносливость, свой характер. Нужно быть вообще сильным человеком. Мужики, я думаю, надо поставить себе цель и что-то ну вот сам себе в голове подумаешь что для этого нужно и что ты готов сделать для этой цели и мотивируйтесь мотивируйтесь этим и как бы идите я думаю действительно если мы все вместе встанем э, нас Бог видит с неба то есть видит как мы стараемся видит как э, вот э, все наши побратимы, все наши украинцы, все наши сестры, все наши матери, все отцы, то есть они страдают за нас, молятся за нас, и как бы Бог это все видит, и Он на нашей стороне, я так думаю, это мое мнение. И по-любому выиграем. Погиб первый тот, получается, кто боялся погибнуть, а второй погиб, кто думал, что это никогда не закончится. И тот третий выжил, который ни о чем не думал, просто делал. Вот это вот то, что надо.